Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что следите за всеми событиями, заявлениями, мнениями, ну и, конечно, анализируете происходящее. Народный депутат Украины Артем Дмитрук на связи прямо сейчас. Артем, приветствую вас. Да, всем здравствуйте. Артем, начать наш разговор я хочу с, не знаю, формулы, да, по которой действует Зеленский. Он выходит на очередном форуме, посвященном оружию. В общем, 35 миллиардов объем на следующий год планируют изготовить. 40 в месяц САУ «Богдан». 2,5 миллиона снарядов. И вся эта его речь, все это выступление, оно, собственно, как бы нас плавно подводит к тому, что Украина может быть экспортером оружия. Мол, за счет этого мы дефицит бюджета покроем и, собственно, воевать будем и добиваться своих целей. Потужное заявление, но буквально вот еще вчера Зеленский как бы места себе не находил, потому что мир не реагирует на обстрелы Украины. Ермак сегодня публикует информацию, что обстрел города Сумы, роддом горит крыша, а там 11 детей, 25 вообще человек взрослых, обстрел продолжается, энергетику выносят жутко. Так если у нас все так хорошо с оружием, почему так плохо с, скажем так, войной? И почему вот это нервное начало недели после массированных обстрелов меняет риторику Зеленского и заставляет ее раскачиваться как маятник? Александр, вы знаете, формулы у Зеленского, кроме как продолжения эскалации разговоров и действий о войне, другой быть не может и нету. Что же касается подобных заявлений о том, что мы можем продавать оружие, вы знаете, очень хорошо было бы посмотреть на эти слова реальную реакцию реальных военных на линии фронта, которые постоянно находятся в дефиците какого-либо оружия, даже самого элементарного или самых элементарных необходимых вещей на фронте. Мы знаем это, грубо говоря, от самых простых вещей до автомобилей и тем более вооружения. А при огромном дефиците на реальной линии фронта не на студийной линии фронта, не на ресторанной линии фронта, а на реальной линии фронта при огромном дефиците Зеленский позволяет себе говорить подобные вещи. Но важно отметить, что оружие мы это продаем. Оружие, конечно, продаем, только на черном рынке, и в разные стороны, куда это вообще возможно. Конечно же, большая часть той западной помощи, которая поступает в Украину, она реализуется террористическим режимом Зеленского и его террористической организации, конечно же, в своих целях. Что же касается заявлений Ермака о роддоме, мне сразу вспомнилось, знаете, такое личностная ситуация, когда моя супруга родила нашего второго ребенка, девочку Варвару, и первую же ночь в одесском роддоме она провела в подвале. Всю ночь они были в подвале на таких кушетках. Моей дочке был один день, а она уже встречала свой первый день в жизни в роддоме в подвале всю ночь под обстрелами Одессы. Но в данном случае, что же касается Ермака и Зеленского, то, конечно же, это манипуляции, потому что у них-то все в порядке точно. Поэтому такие манипуляции, такие еще какие-то возможные призывы к какой-то части украинского общества, там не более. То есть понятно, что повестка Зеленского будет формироваться от того, насколько это необходимо для того, чтобы сформировать какую-то там повестку, и все. То есть воспринимать это серьезно, знаете, это уже несерьезно. В общем, Зеленский еще на этом форуме, чтобы как бы подытожить вот эту оружейную тематику, настанет тот час, когда мы сможем начать регулярно применять наши собственные баллистические ракеты, заявил Зеленский, и вовсю уже там в Economist пишут, расписывают об этом вундерваффе. Я так понимаю, фламинго имеется в виду, я так понимаю, что с томагавками вопрос... как подвесили и закрыли, да? Тихонечко он как бы в лес ушел. И вот эта история с
абсолютно выбивается с его предложением об одностороннем перемирии на удары в воздухе, которое он заявил вчера. Сегодня заявляет о том, что будем применять баллистические ракеты. Так а в чем стратегия, в чем позиция, скажем, вот таких заявлений, и вот что и как, да, что должно произойти, и как заставить Путина пойти на эту идею? Зачем она вообще, как она родилась в сознании хозяина Банковой? Взять и в одностороннем порядке прекратить обстрел. Это Россия как бы должна прекратить стрелять и использовать воздушную компоненту в этой войне. Получается, войну мы не прекращаем, но как бы далеко не стреляем ракетами и дронами. А так вообще можно воевать? И согласится на это Россия? Что это за идея? Ну, значит так, первое, что очень важно заметить из того, что вы сказали, что кому бы и как бы этого не хотелось, кто бы и как бы не фантазировал по этому поводу, но, по-моему, уже крайне очевидно, что Путина заставить не получится. С Путиным можно, необходимо и нужно договориться. Заставить его не получится. И здесь мы с вами плавно подходим к тому вопросу, что сегодня еще и в Минске, и в Москве пытаются говорить о том, что о чем-то можно, ну, вернее, не о чем-то, а о каком-то перемирии или мире можно договориться с Зеленским и его, собственно, с коллективным Зеленским, да, скажем так. Это невозможно. С Зеленским договориться о мире и говорить об этом невозможно, потому что это исключительно человек, исключительно команда, которая ведет к эскалации и пропагандирует войну и идет к войне. Его задача продержаться, насколько это возможно, для того, чтобы насколько это возможно, ослабить Россию и подготовить воинственную группу Запада к дальнейшей большой войне. Поэтому Зеленский может манипулировать ежедневными любыми заявлениями, но это никак не касается мира. Но, кстати, я вам хочу сказать, что он очень удачно закидывает иногда подобные вещи там о каком-то мире, и люди не только в Украине, но и в России на это очень часто ведутся и говорят о том, ну как же, Зеленский вроде же даже говорит там о каком-то мире, да, но на самом деле нужно понимать, что совершенно другая история, совершенно другая большая идея и миссия. Превратить войну в Украине. Если кому-то еще кажется, что война в Украине не касается всего мира, то он очень глубоко ошибается. Потому что война в Украине– это начало огромного военного противостояния глобальной воинственной группы Запада и России. То есть вы всерьез рассматриваете войну России против НАТО? Ну, я бы не сужал даже это так понятие, а против всего Запада, да. Вот здесь еще вопрос для нас с вами, самый главный, где здесь будет Украина? И вот вы можете себе представить, что даже при таком кадровом, небольшом, скажем так, в мировом, значит, отношении, конфликте, войне Украины между Россией, да, у нас страшнейший демографический кризис, у нас страшнейшая ситуация внутри страны. Что будет тогда с Украиной, когда начнется большой конфликт? Ну, Украины просто тогда не будет. И в этом наш большой интерес, в том числе ваш и мой, в том, что мы ищем скорейшего и возможного взаимодействия с Москвой и Минском для того, чтобы мы могли прекратить наш конфликт, нашу войну сейчас, восстановить в первую очередь наши добрососедские отношения, потом объединить наш экономический, промышленный, инфраструктурный потенциал, то самое главное в будущем– оборонительный потенциал, и тогда войны большой между Западом и в большом смысле этого слова Русью не будет. А в другом, значит, формате, если война в Украине будет продолжаться, и как бы нам не хотелось, но Россия все равно в конфликте, как бы она не приобретала смысловых улучшений, мобилизации общества и так дальше, все равно, как любая страна, она в каком-то степени и теряет, да,
Поэтому и это будет хорошим подспорьем для того, чтобы в какой-то момент Запад смог ударить и, так скажем, реализовать свою основную задачу. А основной задачей Запада всегда было испокон веков это ослабление, будь то Российской империи, будь то Советского Союза, будь то России. Да? Ну, мы с вами понимаем, что Украина выступает лучшим агентом в этом направлении по ослаблению России. На Западе и представить себе не могли, что в 21 веке это возможно будет реализовать подобное противостояние. Когда, как мы с вами говорим уже не раз и вспоминаем, что из двух сторон, двух окопов кричат «русские не сдаются», да? Ну, вы понимаете, тут тоже такой аспект своеобразный. Как тогда оценивать удары по энергетике, которые сейчас набирают силу и идут полным ходом? Черниговщина, блэкауты, Харьков частично, блэкауты. Вот сейчас, во время, когда мы с вами беседуем, может, зрители позже увидят это интервью, то есть Херсон, тяжелейший прилет, да, вот, масштабный пожар, перебои со светом, отключение Украины от электроснабжения. Тогда это все выглядит, если опираться на ваше суждение выше, ну, как наоборот, истощение Европы. Сделать для Европы содержание Украины невыносимо дорогим, и, ну, вот так каким-то образом прийти к завершению войны. В Европе большие проблемы, это все отмечают, все видят. Сегодняшняя новость о том, что даже во Франции, сколько там он, недель или дней, да, можно посчитать, продержался этот новый премьер-министр Лекарню, который говорил о том, что давайте будем скидываться, ну вот всей Франции, скидываться на солдат французских, который генерировал вот эти все идеи о том, что давайте медиков собирать, а давайте там, в общем, как бы готовиться к войне. Все, он пишет и прощается, говорит, не вытягиваю, не получается. Так это Франция, лидер Евросоюза. С немцами такая же история. С Мерцем, говорит, я бросил пить, когда стал канцлером. Ну, не знаю, судя по... Пить-то, может, бросил, но ложечки и салфетки они прятали, когда приезжали в Киев. То есть видно, что тяжело и не выгребают. Рейтинги там у Стармера ниже плинтуса, ситуация внутренняя расшатана. Получается, что задача вот этих обстрелов через страдания, понятно, гуманитарную катастрофу, страдания украинцев, показать Европе, что это будет шибко дорого. Ну, так им вроде как и не сильно и дорого, да, европейцам. Для них это фактически копейки, вот эти миллиарды, о которых говорит Зеленский. Получается, что выхода нет. Европу, ну, только, опять-таки, изнутри можно изменить. Значит, смотрите, давайте здесь пройдемся такими важными акцентами. Это о том, что, конечно, какой-то этап войны может закончиться именно под фактором такого экономического и социального значения для Европы. Да, это так. Но это на какой-то короткий промежуток для того, чтобы перезагрузиться. Что же касается ситуации в Европе, ситуация в Европе, конечно, критическая. Это и демографическая ситуация в Европе и без войны, и ситуация идентичности в разных странах, абсолютно, да, в том числе и в Британии, и во Франции, и в других странах ситуация абсолютно ужасная. И что же касается еще дороговизны войны в Украине для Запада. Ну, здесь, знаете, очень важно и, к сожалению, нужно отметить, что война для Запада не является дорогой, пока гибнут украинцы. Пока гибнем мы. Пока в Украине еще есть кому гибнуть, то, как и говорил сам Зеленский, собственно, и мы понимаем, что если он говорил об этом публично, то мы можем себе только представить, как это обсуждают колуарно европейские лидеры.
и сам Зеленский, что самым дешевым инструментом для ослабления России являются как раз Украина и украинские люди. И вот тут мы с вами приходим к вопросу, что какой-то этап этой войны может закончиться тогда, когда в Украине попросту, ну это как Павел Щелин в вашем эфире называет это этапом там руин, да, когда уже не будет просто кому идти на линию фронта, уже соберут всех, украдут всех людей с улиц, отправят их все. Тогда Запад может потребовать, даже потребовать смены процесса, то есть каких-то избирательных процессов. Вопрос в другом, что понадобится ли это уже тогда России, это уже вопрос другой. Ну вот, но он может тогда это потребовать для того, чтобы заменить, так скажем, одного лидера партии войны, да, Зеленского, на какого-то другого. Но это будет этап всего лишь какой-то перезагрузки. И уже после этого, может быть, мы с вами видим что-то более-менее похоже на прозрение и реальную перезагрузку. Ну, вот тут сценария уже может быть очень много. То есть, насколько я понимаю, вы говорите именно о том, что Европа устанет, Европа как бы устанет, социально-экономическое положение ее ухудшится, и тогда война в Украине прекратится. Но я считаю, что война не прекратится, а это будет, так скажем, фрагментарная остановка боевых действий с возможностью смены одного военачальника на другого и с собственной перезагрузкой и способами для нахождения дальнейших ресурсов для войны в Украине. Ну, то есть Залужный, который пишет очередную статью и говорит о том, что, ну, в общем, проигрывает Украина, ну, если так фактически, да, то есть в военном плане, это вот как бы предложение нового военачальника, то есть давайте я буду действовать эффективнее. И только в этой парадигме условные британцы, которые будут, ну, сейчас там куча меморандумов, да, есть куча технической помощи, которые будут обеспечивать в Украине выборы эти и проведут, когда решат. Ну, то есть мы одного поменяем гетьмана на другого, но война не прекратится, разве что паузу возьмут для того, чтобы переизбрать Зеленского. Ну, здесь вопрос, да, в том, что как бы вот один, скажем так, лидер проектности испортится, да, условный Зеленский, вот люди уже не будут видеть в нем какого-то возможного будущего, перемоги, побед или даже удержания, да, и нужно будет, скажем так, новой крови, новой мотивации, и вот тогда мы все-таки станем на военные рельсы, и вот сейчас придет железный человек, причем это может быть не Залужный, просто мы говорим о Залужном как о более всего вероятном кандидате, да? Но придет какой-то новый, и, значит, вольет новое настроение, новую идею, новую мотивацию, и мы снова будем там вот заниматься войной. Ну, конечно, это очень будет, если даже это будет возможно реализовать, то это на очень кратковременный период, потому что, как мы с вами уже тоже неоднократно говорили, простите, но нас планировать не научились, а главным условием, значит, существования Украины как частной военной компании именно условия самой дешевой для Запада силы, самого дешевого инструмента — это людей. Поэтому людей в Украине больше не становится, люди гибнут, люди покидают территорию Украины, да, и поэтому, скажем так, даже если какие-то военачальники мечтают запрыгнуть еще в этот вагон, то этот поезд, простите, очень скоро уже заканчивается по очень объективным причинам. Артем, И да. как вы относитесь к, ну, вот давайте так, высказанным мыслям о завершении войны и, в общем, выступлению Арестовича у Собчак, где он говорит, ну, вот такие достаточно схожие, в том числе и с вами вещи. Вы тоже на прошлой нашей встрече говорили, что я буду сидеть под кабинетом Путина и буду договариваться о мире. Вот он и говорит, что я отправлюсь в Москву, я предлагаю Путину возложить цветы к мемориалу о солдатах украинских, сам возложу о российских, мы не будем представлять угрозы друг другу, смена проектности внутренней и внешней. Ну и вот эта вот история про Сашу Белого, да, которую мы обсуждали. Помните тот момент, когда
было предложено Путиным, ну, пускай приезжает в Москву Зеленский, а тут отверг. Ну, в общем, Да. свой выпад. Да, и это выглядело как из сериала «Бригада», когда Саша Белый отправился к авторитету Мухи, да, и говорит, я пришел один на вашу поляну, в общем, на стрелку. Мгм. А, насколько эта история, вот тут же двоякое впечатление. С одной стороны, ты понимаешь, что по-другому никак. Если ты хочешь договориться, надо брать и договариваться, и останавливать. Все равно в конечном итоге все рано или поздно придет к этому. К тому, что нужно садиться, договариваться, и чтобы ни Россия не угрожала безопасности Украины, ни Украина не угрожала безопасности России. Это финальная точка, к ней должно прийти. Иначе зачем тогда война? С другой стороны, мы понимаем, что внутри Украины сделали, где-то надули, где-то это так получилось объективно, из-за пропаганды, из-за разных вещей. У Арестовича антирейтинг достаточно высокий, там под 60%. Получается, когда идею о том, что надо ехать к Путину, садиться и в двухстороннем формате договариваться, менять Украину, отменять запреты на украинскую православную церковь, русский язык возвращать в нормальный обиход без этой травли, то человек с таким антирейтингом, говоря вот это, он дискредитирует, получается, эту идею, а тем самым косвенно как бы толкает украинцев на продолжение войны. Это с одной стороны. А с другой стороны, ну, как по-другому? Ну, наверное, было бы правильно обсуждать это в присутствии Алексея Николаевича, это точно, потому что мы с вами можем сейчас говорить поверхностно о его заявлениях, и я уверен, что каждому его заявлению, которое он сделал, можно сделать еще отдельный разбор и пояснение. Это точно. Я не знаю, какой сегодня рейтинг или антирейтинг у Арестовича. Я не делал подобной социологии, не вписывал Алексея Николаевича. Но вы знаете, мне вот буквально перед вашим эфиром скинули короткое видео, где Алексей Николаевич говорит о том, что необходимо ехать в Москву. Единственное, он говорит о том, что нужно ехать, когда он уже станет президентом. Ну, а я говорю о том, что действовать нужно уже, да, и этим нужно уже заниматься. Уже, скажем так, мы уже опоздали и догоняем этот процесс. Также, что очень важно для меня, что я уже не единственный, кто об этом говорю, это фундаментально важно, это самое важное, что может быть, это что Арестович сказал о том, что только, скажем так, единой молитвой, и после единой молитвы, значит, мы придем к миру. Ну, скажем так, это крайне интимный вопрос, крайне важный вопрос. Это базовый вопрос для нас. Почему? Потому что я не знаю, насколько глубоко и по-настоящему Арестович, скажем так, разобрался в этом. Вот, дай бог, чтобы он об этом говорил искренне и по-настоящему, поскольку эту идею молитвы, а именно в моей интерпретации это звучит следующим образом, это единая литургия, на которой будут лидеры Украины, России и Беларуси. Дальше это причастие святых таинств с одной чаши, при этом после этого доверие, после этого мир, да, это отчасти то, о чем я пишу в своей книге. Я гражданин Киевской Руси. Это, собственно, как политический манифест и объяснение о том, как было, как есть и как должно быть в будущем, какой должна быть Украина, какие взаимоотношения у нее должны быть. И, собственно, то, что такое Украина в составе именно Руси. Вот. И очень важно, что еще, значит, Арестович, что мне очень, значит, запомнилось, это он сказал именно, что он говорит о, значит, этом вопросе от крещения Киевской Руси, от князя Владимира, и это тоже очень важно. Главное, чтобы это было по-настоящему, потому что эти вещи нельзя использовать исключительно в таком политическом направлении. Это должно быть по-честному, это должно быть по-настоящему, и это должно быть искренним. И здесь, наверное, стоит дополнить Арестовича.
тем, что мы вспомним слова святого равноапостольного князя Владимира в день крещения Руси, собственно, о чем упомянул, да, Арестович. Это «Благословен Господь Иисус Христос, который сотворил новых людей, русскую землю и просветил ее крещением своим». И вот я возвращаюсь к тому, что скажу, если слава богу, что об этом уже говорю не я один, а и другие уважаемые спикеры, лидеры мнений. Но здесь очень важно, чтобы это было по-настоящему, чтобы это было искренне. То есть здесь важно исходить не из каких-то своих политических настроений или мечтаний о каких-то должностях и так далее, а здесь важно говорить о истинности и о том, что это должно быть по-настоящему. То есть это должно быть от души, от чистого сердца. Вот. И что самое важное, опять же, я не знаю, как это происходит у Арестовича, очень важно по благословению. То есть эта работа должна происходить по благословению. Также очень важно, что Арестович говорил, насколько я понимаю, там сейчас все растягивают это на цитаты по поводу территорий и границ. Вот. Очень важно, что если Арестович уже говорит о Киевской Руси и о князе Владимире, то в этом вопросе, скажем так, вопрос границ стоять не будет. Ну вот, и это очень важно. И очень важно говорить, что о таких вопросах мы можем конкретно говорить только после встречи, собственно, представителя Украины или лидера Украины с представителем России или с самим Путиным и после обсуждения подобных вопросов. Это очень тонкие, очень важные вопросы, но вопрос, скажем так, территорий это не тот вопрос, который нужно поднимать первоочередным. Здесь нужно поднимать вопрос, как Украина будет жить как часть Руси. И именно не России, а именно Руси. Поэтому это очень фундаментальный и важный вопрос, и его было бы правильно, может, и у вас в эфире, значит, Арестович его дополнит и расскажет, как он это видит. Но еще раз говорю, слава богу, что об этом говорю уже из политических субъектов, да, не только я. Понимаете, просто субъектности политической как бы нет. Ходят, пишет Политико о том, что, ссылаясь на некоего экс-министра, о том, что гайки закручиваются, как только кто-то голову поднимает, сразу его или санкции, или уголовное дело, или госизмена. Это поднимается в печати западной, но воспринимается как очередной укол, да, в адрес Зеленского. К этому уже все привыкли. Тут распустили такую историю, слух, что Кулебу уволили, потому что у него рейтинг высокий, а Бужанский говорит, потому что у него высокий не рейтинг, а кое-что другое, и вот он такой попал в какой-то любовный треугольник, любовный скандал, поэтому его убрали, ну, намекает на это. И, в общем, считается, что Кулеба это, да, наговорил Политико на условиях анонимности. Все, и, мол, это все инсинуации выброшенного, отброшенного от кормушки бывшего министра. Но если мы попробуем проанализировать суть вопроса, если все настолько схвачено у Зеленского, ну так а почему он не возьмет и не проведет выборы и переизберется, и вообще этих вопросов не будет? Помните, в каком-то интервью пару недель назад он говорил, что так давайте уже закончим этот вопрос, он прям как назойливая муха летает, жужжит, и, в общем-то, давайте переступим и пойдем дальше. Ему мешает этот вопрос с выборами. Так если все так настолько все на мази, так проведи выборы, переизберись на следующий срок, да и все. Ну да, здесь, знаете, что самое важно поговорить о том, что как бы режим Зеленского и сам Зеленский не считал и не верил и не видел реально свое влияние в Украине, что у них все схвачено там и так далее, но даже выборы, скажем так, под их контролем могут внести очень особые коррективы. Потому что любые выборы, которые будут проходить на территории Украины, это значит прекращение огня. А если прекращение огня и более-менее, значит,
перспективе легитимные процессы в Украине, то есть выборы, значит, будет большое количество групп, желающих и возможностей у этих групп, которые захотят в этом участвовать, даже, еще раз повторюсь, при, скажем так, том, что Зеленский думает, что у него все под контролем. Поэтому Зеленский не будет проводить выборы по собственному желанию, так точно. Я вам больше скажу. Я, например, сейчас я не вижу, кто бы был заинтересован, допустим, в выборах, кроме там, Российской Федерации, причем Российская Федерация требует, ранее требовала, и в данный момент у нее в повестке сохраняется это, чтобы были проведены выборы просто объективные, без всяких там особых требований, исключительно требования, которые совпадают с позицией и мнением людей, да. Но Зеленский не может не ориентироваться на то, что сегодня даже по той социологии, которая проходит сейчас в Украине, 80% граждан поддерживают позицию мира. Да, она может быть там, каждый видит это по-своему, этот мир. Но пока на данный момент гражданам Украины и никто не представил той реальной формулы мира, которая может быть. А когда начнутся процессы выборов, очень быстро появятся или укрепятся те политические, допустим, лидеры, представители групп той же условной партии мира, да, которые будут говорить о реальных перспективах окончания войны и взаимодействия с Россией. Но сегодня ни Западу, ни Украине в лице Зеленского выборы не нужны. Поэтому никаких выборов сейчас я не вижу, их не будет. Еще раз повторюсь, мы с вами сегодня в эфире уже говорили, что Запад может потребовать выборов тогда, когда уже будет необходима перезагрузка. Да, перезагрузка этой партии войны, этих представителей проектности на других. Вот. Или же, ну, мы с вами говорим о гражданском противостоянии, которое может возникнуть внутри страны. Но с этим очень сложно, поскольку любые подобные проявления гражданской инициативы, да, они сразу душатся, сразу людей убивают, садят в тюрьмы, там, и в тюрьмы там, и так далее. Да. Поэтому здесь мы с вами всего лишь свидетели процесса, который неизбежно наступит, ну вот, но только вопрос времени. То есть повторюсь, что сейчас перспектив для выборов я не вижу. Ну, потому что они не нужны тем людям, которые сегодня влияют на процессы в Украине. Сегодня Российская Федерация не влияет на процесс в Украине достаточно для того, чтобы лоббировать вопрос выборов. Сегодня Российская Федерация пытается решить вопрос в Украине силовым способом, да, на линии фронта, и, как вы уже тоже упоминали, многочисленными ударами по энергетической инфраструктуре. Интересно другое, что, ну вот, опять-таки, как тогда вообще, если без выборов, то как это все изменить? Изменить происходящее, да, и как-то вывернуть на путь к неприятию войны и к тому, чтобы, в общем-то, ее закончить. Это кажется невозможным, потому что у нас же есть отдельный вот трек, вот это ТЦК и бусификация. Ужасная история. Кстати, подпишитесь на телеграм-канал Артема Дмитрука. Он тоже как бы периодически ну вот, освещает вот эти моменты. Ужасные вещи, когда многодетных отцов, в общем, пропадают люди, да, то есть после действий ТЦК. Это касается многих, и в том числе и неугодных. Так вот получилось, что есть актриса, да, Елена Репина. Да. Она в Киеве снималась в скетчах, в фильмах, достаточно известная актриса. И она вот ночью, у нее ребенок, ну, сын ее, да, погиб в ДТП. Она похоронила сына. И в свое время, там пару лет назад, она высказывалась и попадала в такие скандалы, ее там подвергали обструкции в том плане, что она говорит, что мне не нравится Майдан, он привнес только ужас и кошмары, эту вот войну, в общем, антимайдановские вещи высказывала. И сейчас вот она говорит, что офис президента ее заказал,
Ночью она сидела на тротуаре, то есть буквально там на дороге, в окружении полицейских, забрали ее мужа в ТЦК. На утро вроде как, слава богу, ситуация разрешилась. Говорит, адвокаты помогли. Спасибо всем, кто сказал хоть доброе слово. Ну, записала видеообращение, что спасли мужа, то есть решили как-то с адвокатами и вернули, так сказать, мужчину. Но она же это четко продуцирует как вот какую-то месть за неугодную позицию, за другую точку зрения. И как вообще это уживается в обществе, где... Ну вот вчера была же эпопея, я думаю, вы тоже видели, слышали, с вот этим котом, пусифицированным в Киевской области. Эпопея же неимоверная. То есть видео, камера наружного наблюдения, солдаты берут, ловят кота, садятся, уезжают. Потом рассказывают, что это не ТЦКшники, а просто солдаты. Приехал побратим к отцу девочки, девочка хотела котика, они немножко выпили, сели в машину и поехали, так сказать, в приют. Ну, до приюта не доехали, поймали просто на улице кота, привезли и, ну, вроде потом вернули. Шум, скандал, ужас. Но вы же видите, как сейчас это все оборачивается? Не в том, что какие-то военные сели там пьяные за руль, поехали за котом, держали этого кота, потому что говорили, удаляйте видео, но видео уже разлетелось на весь мир, поэтому, в общем, отдали этого Мурчика. Нам переключают внимание на то, что какие же вы все-таки украинцы бессовестные. Ведь на ТЦК вообще держится война. Если бы не ТЦК, войну бы уже проиграли. Хэштеги призывают использовать Киевский областной ТЦК. ТЦК родные. ТЦК заботятся. Там, в общем, и другие хэштеги. И говорят, что это вам мозг так российская пропаганда проела, что вы не смогли отличить обычного там пьяненького военного от ТЦКшника. Но ведь и трагедия украинского народа в этом. Как вообще, вот что нам демонстрируют эти случаи, и ну вот насколько далеко все может зайти в плане вот этого противостояния на уровне ухилянт ТЦКшник? Ну, давайте так. Террористический режим Зеленского, его репрессивная машина, они, значит, предоставляют средства массовой информации и диктуют то, что необходимо им, да, оправдывая там, или даже не оправдывая, да, в принципе, оправдывая свои преступные действия, там, называя ТЦК там спасителями, СБУ спасителями там и так далее. Значит, давайте остановимся на том, что это их работа, по-другому они делать не будут. То есть никто из них и не выйдет и скажет: Господи, там, простите меня, все граждане Украины, я там работал в ТЦК, убивал людей, да, простите меня все. Такое будет только немножко позже, обязательно. Ну вот, и история повторяется, и все эти люди будут плакать на коленях, рассказывать о том, что они не знали, не ведали и выполняли всего лишь приказы. Это будут и сотрудники ТЦК, которые там не успеют выехать или не захотят выезжать или не смогут. Там и сотрудники СБУ, начальники СБУ, которые запытали тысячи, наверное, уже десятки тысяч людей, да, и убили. Ну, вот это все будет. То есть они все будут говорить, что они об этом не знали, не слышали, не ведали и выполняли приказы. Вы знаете, Александр, вы меня спросили, до чего это дойдет, а до чего это дошло. То есть мы сегодня, год назад, и, наверное, даже у вас в эфире я рассказывал историю, когда вот здесь котика захотелось, да, там взять котика там и так далее. Но вопрос не в котике, а вопрос в том, что еще год назад сотрудники ТЦК ехали выпившие на ВУСе, схватили девушку на улице, изнасиловали ее. Когда ее парень там пытался вмешаться, то его просто забрали и убили. Вот. И таких историй очень много, особенно в небольших населенных пунктах, в селах. Вот. И о них не рассказывают, к сожалению, публично многие, потому что боятся последствий, потому что понимают, что защитить их некому, просто некому сейчас в стране. А что же касается этой абсолютно ужасной истории с тем, что похитили отца, здесь важно рассказать, что похитили отца 7 детей, 5 из которых несовершеннолетние. Его похитили, избили,
забили до смерти, и об этом всего лишь через месяц рассказала его старшая дочь. То есть мы с вами здесь говорим о том, что люди абсолютно запуганы и боятся говорить о тех даже реально происходящих событиях, которые происходят с ними или с их детьми. Конечно, очень показательная история, которая произошла вот буквально вчера, да, с украинской актрисой театра и кино Еленой Бондарева, да, Репина, которая в центре города сидит просто, ну, как она говорит, лежит на асфальте, да, ей пытаются одеть наручники, а до этого она пыталась спасти своего мужа от рук ТЦК. То есть я вам хочу сказать о том, что к чему это приведет. Ну, смотрите, людей убивают, людей стреляют на улицах, людей воруют. Что должно произойти больше? Но больше, чем лишить жизни человека, уже нету. Ну, жизни лишают. И открыто на улице, и в подвалах. Больше уже не будет. Вот. Противостояние, ну, конечно, помните, когда я с вами говорил, что чем больше семей от этого пострадает, тем, конечно, больше вероятности того, что может быть подобное противостояние. Но, опять же, вот знаете, для меня это очень болезненная тема. Вот на сегодняшний день владыка Арсений, он находится в тюрьме. Не просто в тюрьме уже более года, он сидит в тюрьме даже без решения суда. Вы только вдумайтесь, продления меры пресечения у него не было. То есть попросту Зеленский лично сказал удерживать его в тюрьме даже без всякого решения суда. То есть они даже уже не ищут оправданий своим преступлениям. Сегодня Зеленский своими руками просто берет и убивает человека, убивает владыку Арсения в тюрьме. Владыке Арсению срочно необходима операция, тяжелая операция на сердце, там, и у него есть и другие еще проблемы, связанные со здоровьем. Да? Но сегодня Зеленский просто его убивает и уже даже не пытается оправдать это какими-то там решениями суда там, и так далее. Поэтому, ну, какие могут быть границы и куда еще может пойти дальше? Ну, мне кажется, что дальше некуда. То есть дальше самое худшее, что может быть, это прямое лишение жизни людей. Это уже происходит. Раньше происходило немножко меньше, сейчас постоянно. Поэтому, ну, куда дальше? Уже все. Ну и в вашей родной Одессе, да, тоже Тоже моя случай. боль. Тоже Да. случай. Но мы видим, что там всех, конечно, очень повеселило видео, где, ну, такая бедовая, немножко тоже, видимо, под шофе, пьяненькая женщина разогнала военкома, все смеются, потешаются над этим видео, но это такой случай, такой редкий, когда выбежала женщина, тетка гаркнула, и ЦКшники слиняли. А вообще, конечно, ситуация ужасная, когда фельдшер и водитель скорой помощи, видя произвол, и они между собой общаются, говорят, так никто не помогает, ну, никто не вступается. А девушка летит в бус, пытается освободить, и забирается сама в этот бус, микроавтобус, да, с ЦКшниками, те бьют парня, пытаются выгнать девушку, бросают ее сумку, и если бы не эти фельдшеры, так их судить будут, этих фельдшеров скорой помощи. Об этом открыто написали. А это вы противодействие совершаете военным. Все, в срок вам. И страна как бы осужденных спасителей от ТЦК, это ведь тоже набирает обороты. И тоже, скажем так, все больше и больше таких случаев. Получается, что эта линия раскола будет только усиливаться в дальнейшем. Тем более, что Зеленский зачищает военных. Конкретно. Есть военные, которые служат стране, ну вот эти беспилотные системы, 10-й отряд с Юрием Касьяновым. Они выходят в эфиры, говорят о коррупции, говорят о тех же ТЦКшниках, говорят о, ну, в общем, о проблемах. Это не нравится Банковой, они берут, расформировывают отряд и переводят кого в пехоту, кого там в штурмы, кого еще куда-то. Все, то есть пригодитесь теперь там. Только потому, что военные нелояльно оказались. Все может вообще закончиться каким-то бунтом. Но тут возникает главный момент. Что может предотвратить вот этот хаос?
всегда это была в какой-то мере церковь, духовность, так ее тоже истребляют. Получается замкнутый круг, и нас ведут прямой дорогой, без какой-то развилки, к определенной, ну, там, руине, к Ну, определенному конечно, коллапсу. конечно, конечно, конечно. Мы же с вами всегда говорим о происходящих процессах и как-то можем там прогнозировать будущее. Но на данный момент мы с вами говорим о том, что, конечно же, ведут в руине в той или иной его реализации. И здесь же очень важно просто понимать, что как только у этого огромного количества, мягко скажем, простите, недовольных граждан властью, потому что это совершенно по-другому. В Украине сегодня не то, чтобы люди недовольны властью, да, а происходит геноцид украинского народа и замещение. Как только у них появится вообразимый условный лидер или лидеры, и как только этого лидера или лидеров поддержит небольшая группа там людей с Запада или там с России, там, с Белоруссии, да, или коллективно, это будет уже, скажем так, тот самый процесс гражданского противостояния. Что же касается Одессы, Одесса не может не радовать в каком плане, что в Одессе всегда находятся люди, которые противостоят режиму, которые заступаются друг за друга, которые спасают друг друга, защищают друг друга. Только из последних это то, что увидели, что просто такая женщина, одесситка, да, да, с матом, понятно, там, но она буром пошла и, значит, прогнала этих ТЦКшников. Такая же ситуация была несколько дней назад и на рынке «Седьмой километр», когда мужчину спасли. Такая же ситуация была с женщиной, которая за своего мужчину заступилась и с врачами скорой помощи. В этом контексте я не могу не вспомнить, когда в Одессе я единственный человек, который пришел на защиту врачей скорой помощи, которых ТЦКшники словили, избили и хотели мобилизовать врачей скорой помощи. И я единственный человек, который пришел, сделал большое собрание всех сотрудников скорой помощи, вот, и мы раз и навсегда закрыли вопрос мобилизации врачей скорой помощи. Важно сказать и отметить, что я был единственным человеком, это шутка сказать, да, то есть ни мэр, ни губернатор, ни какие-то другие депутаты, а я был единственным. Да. Конечно, после этого я получил там звонки из офиса президента и угрозы и все остальное. Вот. Поэтому здесь важно сказать, что противостояние нарастает, и оно будет нарастать. Вот, и оно, скажем так, приобретет свои формы, когда у этого противостояния появится, скажем так, влиятельная поддержка и ориентиры. Да, но, к сожалению, Одесса потерпает не только от войны и режима, но в Одессе еще были трагические события, связанные и с потопом. Ну, так и вы видите, как этот потоп, ну, нашел какое отражение. Вообще какой-то идиотизм в последнее время, разгул какого-то, какой-то дуристики. Находятся в соцсетях, пишут, которые там фотографию этого ларька шаурмы, который поплыл, да, и говорят, это вам Одесса за то, что вы русский язык, ну, культивируете, за то, что украинцев, не, украинизацию не поддерживаете, вот вам кара небесная, типа, тоните, библейская вам кара, нате. В самом Львове говорят, вот, смотрите, какая классная, это Капранов, да, смотрите, какая классная параллель. Больше стало русскоязычных, и русские ракеты полетели сюда. Вот вам, да, ищите связь, как говорится. Ну, то есть, абсолютно идет какое-то отторжение в этом расколе. И кажется, вот мы же с вами приводим эти примеры там, с ТЦК, с Зеленским, с его Ермаком, да, Ермаковщиной, Кулебы. Не потому, чтобы как бы там, да, чем-то, а потому, что на мгновение кажется, что это уже не сшить, понимаете? Не сшить. Нет той нитки с иголкой, что может объединить вот этих людей. И тот человек, который писал о потопе в Одессе. Послушайте, я там бывал в Одессе, я не знаю досконально город, ну так вот имеется в виду, ну, в общем, был там период, я был в Одессе, но я прекрасно понимаю, что, ну, город дряхлеет,
то, что открыли уголовное дело против городских властей по итогам этого потопа, это правильная вещь. Она ни к чему, конечно, не приведет. Это все пойдет в долгий ящик. У всех другие приоритеты. Да, выпадает много осадков. В Болгарии вот недавно, да, вот была нечто похожая ситуация. Но там люди не гибли. Ливневки там работают, сливы есть. А нам говорят о каре небесной за украинский язык. Как помирить этих людей? Что же касается людей, в Украине всегда было менее 5% праворадикальных идиотов, которые никогда не имели возможности пройти ни в городские, ни в районные, ни в областные, ни тем более в Верховную Раду, то есть реальной поддержки у них никогда не было. Вот. И поскольку просто сегодня их позиция поддерживается действующей властью, поэтому они еще имеют право на жизнь. А так они же совершают чистое преступление, которое при нормальных обстоятельствах будут пресечены и наказаны. Вот. Это что касается того, что в Украине, ну, есть разные люди, да, есть, которые говорят так, есть, которые говорят по-другому. Вот. Но это все улаживается очень просто после того, как это не будет поддержано на государственном уровне раскол общества. Что же касается Одессы, Александр, знаете, может, кто-то из наших зрителей видел видео, где я не раз боролся в Одессе, в том числе на земельной комиссии, где это все перерастало в драки, в сопротивление. Вот. У Одессы есть на сегодняшний день одна большая проблема. И это не о политике, это не политический вопрос, это проблема Труханов. Труханов и его окружения. Это, еще раз повторюсь, это не о политике. В этом вопросе мне абсолютно плевать на это. Если бы я в этом вопросе думал о политике, я бы не бежал на земельные комиссии, не оставил бы санатории. На меня бы тогда по случившимся этих событиях заводили кучу уголовных дел там, и так далее и тому подобное. Вот, я в Одессе отстоял, чтобы не построили более 50 объектов, от более там, маленьких до самых больших, огромных домов с вертолетными площадками. Там мы отстояли огромное количество парков, скверов и так далее. И то, что сегодня происходит в Одессе, это преступные действия или бездействия исключительно местной власти. То, что сегодня происходит в Одессе, это хороший показатель того, как неправильно проходит архитектурная обстановка в Одессе. Сегодня существует большое количество расследований и показаний того, что вся прибрежная зона развивается абсолютно неправильно. Вся инфраструктура дренажная, отхода воды и так далее, она не работает. За все время в Одессе не было ни разу не отремонтирована, не реконструирована дренажная сливная система. Но еще раз повторюсь, и все строительные процессы, которые проходят в Одессе, они проходят с огромными нарушениями. То есть, попросту говоря, где органически должна стекать вода, там уже стоят большие высотки, которые просто перекрывают проход этой воды. И сегодня этими преступными действиями и бездействиями местной власти мы имеем огромную проблему, огромную катастрофу. Погибли люди, мои соболезнования родным, молимся за погибших. И это прямое следствие, еще раз повторюсь, преступной деятельности местной власти. Но здесь не стоит ждать какого-то наказания или справедливости, потому что это власть, которая в синергии работает с Зеленским с самого начала, и они вместе совершают совместные преступления против украинского народа. Ну и в финале я хотел бы пару слов насчет... Ну, вот мы так вообще смотрим, анализируем ситуацию, к чему все идет, проводим исторические параллели. Это же вообще нонсенс, да? То есть, вот как по истории одного объекта, да? Ну вот, была же Десятинная церковь, считающаяся самой первой церковью после крещения Руси, православным храмом. Ее разрушил хан Батый, так сказать, во время нашествия татаро-монгольского. И потом ее восстановили на этом же месте, и во время войны, да, ее снесли, ну вот, при Зеленском уже.
И вот это вот символ, да, вот символ и образ этого православия. И понятно, что вот с точки зрения одного этого объекта, я сейчас не беру Лавру, там, где можно примерить национальную одежду, или вареники крутят, или голубцы, да, Клопотенко. Я не беру вот эти моменты. Я вот беру только конкретный объект. Можно, в принципе, сравнивать не с демократическими символами, да, или там цивилизациями режим Зеленского, а вот прям правда с ханством. То есть есть ярлыки на княжение в отдельных регионах, есть конкретная структура. Он вчера вообще исходил гневом о том, что дайте мне реальную статистику. Он уже сам начинает подозревать, что в эту теплой ванне Зеленского погрузили, а в регионах он не знает, куда прилетело, какие последствия, какой урон бизнесу, какой урон вообще территориям, громадам. По каждой громаде, говорит, дайте мне отчет. Заподозрил, что врут. Но именно при Зеленском, при этом режиме вранья и вот этом зеленом иге, нам Бога заменили на войну. Вот выходит главный сержант роты 5-й Киевской отдельной штурмовой бригады Сиротюк в режим телемарафона и говорит, эта война величайшее приключение. Лучшее, что Бог мог дать каждому человеку, участвующему в этой священной войне. Кто-то бы прожил обыденную жизнь, а мы так, одно из самых героических поколений украинцев. Правда, с этими устами можно не молиться, а идти в окоп? Ну, с этими словами на устах. Я сейчас вам зацитирую слова из книги Петра Петровича Толочка «От Руси до Украины». Прощание с Россией Кучмы, Порошенко, здесь я в своей интерпретации уже скажу то же самое с Зеленским, это, по сути, прощание с Украиной. То есть прощание с Россией – это, по сути, прощание с Украиной. Почему? Потому что здесь мы исходим из того, что наш народ сегодня, разделенный на три части и имевший одну идентичность, одну культуру, одну историю и одну веру, сегодня разделен. И это самая наша большая трагедия. Вопрос не в России, еще раз повторюсь, а как раз в Руси. И когда мы говорим о том, что помните, все это началось, на самом деле, зафиксировалось на таком официальном уровне книгой Кучмы «Украина не Россия». Да? Это уже из этого началась трагедия. Сегодня, как я говорю, Зеленский лучше всего это реализовал. Поэтому идея, которая выражена в войне, идея, которая выражена в ненависти, свобода, которая выражена исключительно в противостоянии, она обречена на провал и обречена на поражение. Поэтому пока не будет покаяния, пока не будет той самой, слава Богу, об этом уже говорю не я один, пока не будет той самой общей молитвы, покаяния и общей молитвы, мы не придем ни к чему разумному. Пока мы будем уничтожать нашу историю, пока мы будем уничтожать культуру, пока мы будем уничтожать наши книги, пока мы будем к этому всему так относиться, ничего, значит, хорошего, ничего созидательного с этого не получится. Поэтому нам необходимо полное переосмысление этого процесса. Пути к этому есть, формулы к этому есть. Единственная формула мира нам всем известна, и она понятна. Единственная гарантия безопасности, которые могут быть для Украины, они понятны и известны. Это исключительно прямое взаимодействие с Россией и с Белоруссией. Другого не дано и не будет. И чем раньше мы к этому придем, тем лучше. За это и бьемся, и в этом направлении и работаем. Потому что то, что мы имеем сегодня, это исключительно, к сожалению, ведет к нашей с вами погибели. Потому что, ну что мы с вами, Александр, без нашей Родины, без Украины? Мы просто очень маленькие люди в той или иной стране, которые можем заниматься там своей какой-то деятельностью. А в своей стране мы
люди большой истории, предки князя Владимира. На этом и закончим. Да. Артем Дмитрук был моим собеседником сегодня. Спасибо большое за время и мысли. Спасибо вам. Друзья, берегите себя, пишите в комментариях, что думаете. Добра и света, несмотря ни на что. Увидимся.